И всем привет, ребят, с вами Газета я Никита, и сегодня я вам покажу баги, которые просто ломают Beauty Boat for Treasury. На первый баг я называю его АФК Фармилка. Это прикольный баг. Сейчас ее быстренько построю, это довольно легко сделать ее, но довольно дорого нужно. Довольно много блоков, и они очень дорогие. Забыл кое-что поставить. Нам обязательно нужно вот это сиденье пилота. У меня маленькая Beauty Boat лагает. Ну это пофигу, ставим. Потом мы ищем блок. Любой. Ну, нет, не любой, а желательно вот этот. Ставим. Потом мы ставим вот этот поршень. Где поршень? Где поршень? Вот поршень. Ну, я его называю поршень. Вы называйте его как хотите, но у него он упал почему-то. Ну ладно, поставлю его куда-нибудь. Он у меня упал почему-то, ну пофигу. Это пофигу. Ставим потом вот этот блок как-то. Вот так. Поставим блок. И самое главное, от чего мы полетим, это магнит. Где магниты? У меня есть два магнита. Ставим его примерно как-то вот так вот. Убираем мы потом сиденье. Садимся. Включаем магнит. Включаем магнит. Все, полетели, ребята, все, полетели. Все, полетели, ребятки. Все, полетели. Все, я полетел, ребятка. Все, погнали. Блин, осторожно. Все, полетели. Все, полетели в Австралию. Полетели в Австралию, ребятки. Все, я в Австралию полетел. Если хотите, полететь в Австралию. Ну или в Англию. Потому что на этой постройке можно легко долететь до конца. О, конец. Нет, я не долетел до конца. Ну это прикольная вещь. С ней можно дойти до конца. Если что, у меня может запись вырубиться. Да я даже не попрощался. Так, короче, я тут даже золото смог получить. Фига себе. Прикольно. Ну, немножко, конечно, золото получил. А следующая прикольная фармилка, где можно себя шарахнуть головой. Главное к ней не подходить. Но я нарушила это правило и подойду к ней. Я это уже делала 1000 раз. Это очень клевая вещь. Советую вам это сделать. Кстати, спасибо за идею Захарову Алексею. Он первый придумал эту прикольную вещь. Это мой друг, который тоже... Мы с ним играли сегодня. И, короче, мы с ним делали этот баг. И там просто жесть, какая крутая вещь. Все советую повторить. Так, короче, я вот так вот растягиваю. Только рулетка не у каждого есть. Ну и отвертка не у каждого. Например, вот так сделаю. Потом Катя красной турбины можно посмотреть в предыдущем видео по Beauty Boat. Кстати, еще можно... Мой канал находится на YouTube канале. Он называется Никита Play Roblox. Поэтому обязательно переходите, если его найдете. Ну как-то вот так у нас получается. Потом мы берем отверточку. Все это мы выделяем. Уже убрано, видите, фиксирование. Так и надо, ребятки, так надо обязательно брать фиксирование. Ставим вот эту кнопочку. Нажимаем и... Ой. Вот так, кстати, можно сделать, ребятки. Смотрите, как это просто быстро она. Смотрите, шарахнем головой. Сейчас, смотрите, вот так, кстати, можно валяться. Уже не, по-моему, это очень прикольно. Хеликоптер, ребята, хеликоптер. Так, сейчас я попробую стукнуться. А у меня опять шарахнуться. Давай, убей. О, я прямо... Я просто... Нет, я жить хочу. Я хочу жить, ребята. Я хочу жить. Ух, я живой, все, я живой. Вон моя команда. Я думаю, я в другую команду просто улетел. Нет, ну прикольно постройка. Советую всем построить ее. Следующая постройка будет вообще очень ржачная. Нет, сейчас я еще раз шарахнуть, чтобы я знал, что в нее шарахнуться нельзя. Ай! Двойной удар прямо был, ребята. Ну, я ей ставлю 10 из 10, а прошлому багу я ставлю тоже 10 из 10. Они очень прикольные, всем советую их повторить. А следующий баг очень смешной и ржачный, потому что называется турбиновое веселье. Я уже назвал. Этого нужно 32 белых турбины. Вот представляете, 32, ну или меньше, ну вы как хотите. Но минимум больше 10 турбин точно.
Но у меня будет, знаете, как это сделать? Берем шпатель. Он не у каждого, если что, есть. У меня он есть. Берем мы и вот так растягиваем. И пункс, готово. Потом мы также повторяем, но с 4 этими турбинами. Вот так. Пунь. Давай. Вот мне маленько лагает, кстати. Вы заметили, мне маленько подлагивает. Вот из-за, я же говорю, не подлагивает. Мне маленько подлагивает, мне не сразу копируется. И вот она тоже не сразу копируется, да пофигу. Нет, ну это реально должно быть очень весело. И потом я буду копируем сразу 16. И поглядите, какая большая лента из турбин. Потом обязательно вам оставим, обязательно вот эту сиденье. И, ну, или какое-нибудь другое сиденье. Короче, я поставлю перевода, потому что оно так просто бам-бам-бамчики-бам-бам. Ну, почему-то они стоят, и вот эти палки. Но почему вы стоите, палки? Вас тут не должно было быть, палочки. Сейчас доплыву немножко. И смотрите. Все, погнали, ребята, погнали. Ой-ой. Так, ну, конечно, это очень прикольный баг, но только да. Ну, только вот да. Смотрите, все. Погнали! Погнали! Уэу, гонщик нелегальный. Вот я просто бьюти-болт прохожу. Ой, не так лагает. Смотрите, просто бьюти-болт я прохожу. Просто бьюти-болт я прохожу. Я просто пролетаю все локации. Вы поглядите, просто я пролетел все локации. Все какие думают, как он так быстро пролетел? Осьминога просто и всяких других локаций. Ой. Что за баги? Я оказался на этом чекпоинте, и потом я телепортировался. У меня оказалось на другом чекпоинте. Чё? Тут Сигма собака есть даже. Чё это за сербак? Короче, следующий баг, я не знаю. Я его никогда не тестил, но это довольно прикольный баг. Ну, конечно, я его не очень так тестил. Но я его забагал. Я баг забагал. Что-то смешно я сказал, реально. Я баг смог забагать. Итак, ставим на себя сервопривод и убираем мой стульчик. Смотрите, что со мной. Смотрите, я могу вот так забагать баг. Так, нет, ну как-то вот так вот. Я забагался. Ну, нам нужно как-то забагаться вот так, и мы летим наверх. Блин, конечно, я маленько подмешиваю вот эта елочка. Ну ладно, пофигу, я убираю сейчас сервопривод. Так, это кто такой вообще такой? Я не знаю, этот блок я не помню, как он называется. Но сейчас я сделаю с блоком. Буду я летать... Блок будет летающий блок. Летающий блок. Прикиньте, летающий блок. Ставим на стул. Ой. Так лагает у меня. Мне, конечно, так залагало сейчас. Эй. А чего он не садится на стул? Ребята, если что, сразу всем пока. У меня очень багается сильно. Ребята, я сразу говорю всем пока, на всякий случай, потому что... Ладно, всем привет, короче, друзья, я так просто... Мне просто очень сильно лагает, мне может запись вылететь, реально. Но пока что все неплохо. Я заранее попрощался, ну окей. Ну, если, конечно... У меня будет все успешно, я вообще я уже попрощаюсь по-настоящему. Так, ну, короче, вы поглядите, короче, как мне прикольно все получается. Как я прикольно все устраиваю. Ставим мы на себя вот этот кексик, я его называю. И ставим, к примеру, самый прочный блок. Я хочу быть, знаете, каким блоком? Вот это блок D. Не знаю, как он называется, короче. Мы берем потом шпатель. Прямо шпатель. Отодвигаем и... Привет, я блок! Короче, окей, я стал блоком. Потом я хочу, знаете, что сделать? Сесть на стульчик, сесть на него, поставить на себя красную торпеду. А там по мелочи ставим красную торпеду. Потом я хочу стать блоком очень сильно. Кто хочет стать блоком, ставьте лайк. Смотрите, как я хочу сделать. Вы просто удивитесь, это очень прикольно. Я просто возьму на себя, поставлю. Вот этот шай. Так вот я его удлиню. Вот так вот пуникс. И пуникс. Потом я убираю стульчик. Потом я убираю просто стул.
я стал не блоком, а каким-то чушпаном, конечно, извините, что я так сказал про себя. Но из-за этого, блока я не могу просто подвигаться даже. Все, полетели. Все, ребята, я летающий блок. Все, ребята, я полетел, я летающий блок. Все, я блок летающий. Все, поздно, я летающий блок. Проходит карту. Еще никогда никто не видел блока, который пролетел до конца. Это первый блок, который долетел до конца. Это первый блок, который смог долететь до конца. Давайте-ка уберем шарики. Вот. Все, привет, я долетел до конца. Ребята, вот где такой милипуська. Я забираю сокровища. Вот сколько сокровищ. Вот сколько много сокровищ. Это очень прикольно. Так, я, пожалуй-ка... Меня заперло. Меня сундук запер. Все, я тебе сокровища. Так, ладно. Я собрал несколько золота. А сейчас я сделаю такую мини-кнопочку, которая называется «Не нажимай». Это то, как ее сделать. Ставим мы для начала ТНТ, ну и динамиты. Потом мы обкладываем блоками. Обкладываем много блоков. Мы ставим много блоков. Но вот очень много блоков обкладываем их динамитами. Точнее, динамиты обкладываем блоками. Я сказал, блоки обкладываем динамитами. Чего я хотел сказать? Я сам не понял. Я хотел сказать, что блоки обматываем динамитами. Странно, что надо динамиты обматывать блоками. А уже запутался, ребята, я уже запутался, что я сказал. Так, ну ладно, тут его начинается. Так, ставим, короче, блоков. И вот так вот мы их вот так перетаскиваем. Потом мы, знаете, как делаем? Берем блоки, оттаскиваем. Потом мы их вот так вот делаем. Ну, чуть-чуть еще надо сделать. Вообще еще чуть-чуть вот так примерно. Да. Потом мы его немножко двигаем. Потом вот так вот двигаем. И знаете, как нам надо сделать? Примерно как-то вот так вот. Но вы можете построить, как вы хотите. Не обязательно, как я, долго делать. Вот так вот. Потом мы берем вот так вот и вот так вот пододвигаем. У нас получается такая прикольная рамочка. Ставим блок. Ой, вот здесь вот мы ставим блок. Это типа защищатель. Потом мы берем рулеточку и растягиваем вот этот блок. И ставим и кнопочку красную. Ну и вы хотите что написать тут не нажимать. Но это по вашему желанию. Вот эту кнопочку красную. Смотрите, ребята, в чем прикол. Егор заходит, нажимает оно на кнопку, и он вот так просто жестко улетает. Я просто, улетел сейчас до второй локации. Кстати, я могу? Я улетел до второй локации. Стоять, нет, я жить хочу. Ребята, все, ребята, я тут пока что поселюсь. Ладно, всем спасибо за просмотр. С вами был кандидат я, Никита. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока-пока. А я буду жить в цветке, пока меня не вытащат спасатели.